Всех приветствую на канале Папа Может. До Нового года осталось всего ничего, и мы начинаем к нему готовиться. А в сегодняшнем выпуске я покажу вам, как сделать декоративный камин из картона. Для нашей основы я взял картонную коробку из-под офисного кресла, размер которой 40 сантиметров толщина, 70 высота и 95 сантиметров ширина. И чтобы наш камин был правильной формы, мы срежем вот эти углы, отмерив с каждой из сторон примерно, думаю, будет достаточно по 15 сантиметров. Соединяем одну сторону с другой при помощи малярного скотча. А чтобы наше ребро было ровным, вырежем такого же размера картонку и приклеим ее изнутри, чтобы придать ребро жесткости. Вот такое вот ребро получилось. И мы его приклеим с внутренней стороны коробки при помощи вот такого вот клея. И то же самое делаем с противоположной стороной. Вот такие вот края у нас получились. Ну а мы будем вырезать топку. Отступим примерно по 5 сантиметров с каждого края от пола. Мы отступим примерно сантиметров 8. От верха отступим примерно 14 сантиметров. И при помощи веревки, шила и карандаша сделаем его полукруглым. Ну и при помощи ножа вырезаем эту часть, но эту часть мы не трогаем пока. Сгибаем так, как согнул я, и засовываем внутрь. Это будет подложка для дров. При помощи того же картона обшиваем вот таким вот способом внутреннюю часть нашей топки. А приклеиваем ее при помощи все того же малярного скотча. Обрезаем. Таким же образом обклеиваем внутреннюю часть. Я перевернул наш камин и делаем на нашем дне из картона подобие козырька. И наклеиваем плинтус вот таким вот образом. Вот так оно у нас получилось. Сейчас мы ее перевернем и отрежем нашу картону лишнюю по уровню плинтуса.
И ту же самую процедуру проводим с верхней частью. А на верхней части камина будет плинтус с узорами. Переворачиваем ее и обрезаем таким же способом. Чтобы не было видно ребер картона, заклеим их нашим полярным скотчем. Для облицовки камина мы используем потолочную плитку. Нарежем из нее кирпичики и будем приклеивать при помощи клея ПВА. Я нарезал вот такие кирпичики, размер их 10 на 5 сантиметров. И будем их приклеивать к нашему камину. Переходим на другую сторону. Ну и вот что у нас получилось. А мы переходим к внутренней отделке. Место под дрова мы делаем целым куском. Вот таким вот образом. И здесь доложим кусочек. А стенки его будут также выложены в виде кирпичиков. Но прежде чем наносить наши кирпичики, мы покрасим стенки с внутренней стороны краской на водной основе. После того, как краска высохнет, отделываем нашими кирпичиками. Мы закончили внутренние стены и переходим к потолку. Для лучшего удобства перевернем камин. И поскольку здесь идет изгиб, для лучшего склеивания будем использовать более мощный клей, чем ПВА. Ну и в завершении пошьем потолочной плиткой нашу крышу. Заделываем все ненужные щели, которые остались, обычным ротбаном, но также подойдет любая сухая смесь для отделочных работ. Ну и напоследок выделим нашу арку такими же пенопластовыми кирпичиками. Ну а далее мы будем его красить. Но начнем мы красить с нашего потолка. И обязательно возьмите краску на водной основе, потому что любая другая разъест пенопласт. Ну и оставляем его сохнуть. Я заранее
нарубил вот такие вот дрова, подпалил их. И чтобы они не пачкались, покроем их лаком. А чтобы сымитировать, что наши дрова действительно горят, добавим немного красной краски. Но это еще не все. Мы решили пойти технически дальше и добавим нашему камину звуковые и световые спецэффекты. Для подзвучки мы проделаем отверстия в полостях нашего камина, примерно вот здесь. Для того, чтобы ставить туда вот такие вот колонки, которые мы подключим или к телефону, или к ноутбуку. Уже посмотрим. А для подсветки мы используем вот такой вот фонарик для подводной охоты, который имеет вот такую вот функцию моргания. А чтобы оно светилось красным цветом, я вырезал из 1,5-литровой бутылки небольшой круг, покрасил его в красный цвет обычной краской и накрываем наш фонарик и прикручиваем изолентой. Ну и как оно работает все вместе в действии, покажем, когда выключим свет. Если вам понравился наш камин, ставьте лайки, пишите комментарии и не забывайте подписываться на наш канал.